І в нас є гість сьогоднішнього ранку, геннадій пампуха, ініціатор всеукраїнського інформаційного експертного центру. Так, доброго ранку, вам. Доброго. І скажіть, будь ласка, одразу така таке питання виникло. Ось то, що кажуть, що інформаційна роль інформаційної війни проти України. А от хочеться спитати, от не може бути таке в перспективі, що нам потім будуть нам я маю увазі з екранів будуть будуть показувати картинки благополуччя так званого в Криму після приєднання Криму до е, Росії як е, одна із моделей інформаційної війни подалі щоб показати, що все все добре, все. Е, Все нормально. Все нормально и так далее. Так Но исключать этого, наверное, ни вы, ни я никто не может. В связи с тем, что инсинуации достаточно очень многое, большое количество сегодня выходит на экраны, в частности, в первую очередь, наверное, жителей и граждан Российской Федерации. И, к сожалению, доступа до истинной информации имеют ограниченное количество те, которые имеют возможность через Facebook получать информацию, через Спутник если эта информация уже не искажается. Поэтому, может быть, наша с вами задача заключается в том, чтобы дать реальную картину. А я вот только что слушал предыдущего выступающего, который был гостем у вас. И, вы знаете, я с ней соглашаюсь в том, что в тот переходной период, который, безусловно, будет, между сегодняшним днем и тем моментом, когда, может быть, все-таки официально состоится та мечта или, не знаю, то достижение нынешнего века, о котором мы разговариваем последний месяц, наверное. Я говорю о том, что, возможно, Крым после своего волеизъявления, которое сегодня произошло и будет закреплено Верховной Радой Крыма, перейдет в юрисдикцию Российской Федерации. Об этом очень много полемик, и, наверное, задача всех всевозможных каналов журналистских, телевизионных, спутниковых, и состоит в том, чтобы дать реальную картину и не только жителям и гражданам Российской Федерации, и нашим европейским коллегам, потому что... До них на самом деле не всьо і не в тому обйомі доходить повністю, так як аноністю зрозуміло, що в Росії на території Російської Федерації створюється така глобальна думка, та загалі громадська думка про те, що от Крим наша територія повертаємо, рятуємо російськомовне населення в Україні. Путін заявив про те, що вже на сході України. Починаються певні проблеми, і ми будемо відстоювати інтереси українських громадян. Але це на території Російської держави. З'являлись публікації. Ми їх відслідковували в нашому ефірі, зокрема, на сайтах BBC, CNN про беннерівців, нацистів Я на площах та йшла інформаційна атака проти України, проти українського населення. Але незважаючи на це. Ми бачили засідання ради в ООН, тобто виходить так, що все ж таки здоровий глузд існує, і ті люди, які приймають якісь певні рішення, вони не піддаються на певні провокації. Це може зробити ну от заяви в ООН і світового товариства, те, що ця хвиля почне відкатувати до рубежів Російської Федерації, потім просто до самої Москви. Бо схоже, ви знаєте, на хвилю, раз прийшло і починає відступати. Ну, сказать о том, что российские институты, в том числе и общественные, в том числе и специализированные, я имею в виду институты спецслужб, не будут каким-то образом реагировать на сознание или на психологию или на социальное какое-то восприятие наших европейских коллег или жителей или граждан Соединенных Штатов Америки, наверное, это иллюзия. То есть, естественно, они предоставляют и стараются поставить какую-то информацию с их точки зрения правильную, что о тех событиях, которые происходят в Украине и о тех, которые происходят в Крыму. Отчасти, наверное, им что-то удается. Естественно, те структуры, которые представляют лидеров стран в Организации Объединенных Наций, имеют информационную защиту, имеют определенную фильтрацию, имеют определенную аналитику, точно так же. И слава богу, что она срабатывает. Но точно так же мы можем сказать о том, что те граждане Российской Федерации, вчера было очень много репортажей о тех митингах, которые прошли в Москве, в Петербурге, и в первую очередь это элита, общество, это представители культуры, которые понимают, что то, что они видят по телевизору, не всегда, мягко говоря, не всегда соответствует истинному тексту, истинным событиям, которые происходят. И поэтому они как бы сами фильтруют эту информацию. Но тем не менее, желательно, конечно, им предоставить реальную картину. Мы сейчас продолжим разговор.